Друзья мои, в работе Jeep Grand Cherokee 2012 года выпуска приехал с жалобами на шорох и посторонние звуки в задней части автомобиля. Соответственно, колодки сразу же на них начали грешить. Колодки были заменены спереди, сзади, но они и так уже изношены были. Сзади были убраны окалины с дисков. Ну, они такие достаточно были немножко удручающие, скажем так. Плюс поменяли масло в заднем редукторе, ну и сделали диагностику всего автомобиля в сборе. Цена за ремонтные работы для этого товарища выйдет в 15 тысяч рублей, но на этом, скажем так, процедура не заканчивается. Кому интересно, можете смотреть другие наши сторизы. Я расскажу, каким образом грамотные диагносты ищут поломки по звукам и какое приспособление они при этом применяют. Поэтому листайте, переходите на канал и подписывайтесь.